взыскание только вывели вот это. При том, что сейчас мы вывели за год, основные взыскания были на рынке. Ну, если скажу так, у нас оборот 17 год 17 миллионов, 16 год со 30. И у нас мы реально, я говорю, мы все кредит, что я не понимаю, блядь. Пизда вообще, после 18 пизда. А я говорю, что надо делать, чтобы в этой стране нормально жить? Я согласен, что ты даже с своим системой, что, блядь, допустим, мы разнорабочими там возили, что-то наебываем по зарплате. Я даже с этим